и не думал идти, но постепенно очарованный весной поднимаюсь выше и выше, бесцельно. Весна еще на перепутье, окончательно не пришла. Тут и там появляются первые листочки, раннее цветение алчи, кизила, кизил. Веселые годы, счастливые дни, как песни воды проходят они. День весенний, день прекрасный. Природа еще в молчаливом ожидании. И человек как отображение природы тоже еще в медитативной коме. Там лошади появились. Поднимаемся все выше в горы. Кто-то кричит. О, опасный кто-то. Лошади убегают. Не бежать. Какие-то странные крики. И лошади убегают.
недалеко от меня какое-то стадо животных. Может, это кабаны? Не знаю. Может быть. Но почему лошади тоже испугались? Не знаю. Но я решил все-таки уйти. Кто такой? Странно. Вопрос. Кабаны не страшны, а вот если медведь туда, я не хочу с ним встречаться. Один раз уже встретил. Лошади явно испугались. Дело в том, что там внизу, там раньше овчарня была, и озеро, я не знаю. Охотников стало мало. И животные прям приходят в поселок. Недавно медведя видели вблизи поселка. Недалеко от... По-моему, звуки до сих пор слышны. Кто это мог быть? МЧСника. Ну, лошади дернули, убежали. Может, шакала, если. Но шакалы днем крайне редко бывают. Раз горизонты посмотрим. Погружаюсь в лес в сторону поселка. Опасно стало ходить. Черт побери. Куда эта дорога идет? Непонятно. Эти места всегда были безопасны. Подножье Герпегема. Все эти заросли. Конечно, там и прежде были животные, но они были пугливые и не вылазили. А сейчас ситуация изменилась. Охотников меньше стало. Всех перестреляли. Зайцев и сейчас нету, а вот медведей много. Медведи. Кабаны стали появляться. Ну и шакалы. Шакалы постоянное место обитания их в этих кустах. Вечер спускаются, они начинают выть. И выходят прямо в поселок. По оврагам приходят в мусорки. Копаются. Не пошел я дальше, это опасно. Не знаю, кто там был. Я хотел подняться на вершину Герпегема и спуститься в сторону речушки Шедох. Там есть старые постройки древние, типа фундамента. Надо было обследовать. Веселые годы. Счастливые дни, как вечные воды, проходят они. У дороги чибис, у дороги чибис, он кричит, волнуется чудак. У дороги чибис, он кричит, волнуется чудак. А скажите, чьи вы, зачем?
зачем идете вы сюда? А скажите, чьи вы? А скажите, чьи вы? И зачем, зачем идете вы сюда? Не кричи, крылатый, не тревожься зря ты. Не пойдем мы в твой зеленый сад. Видишь, мы ребята, мы друзья пернатых, мы твоих, твоих не тронем чебесят. Видишь, мы ребята, мы друзья пернатых, мы твоих, твоих не тронем чебесят. Поле голубое,